Еще немаловажным решением было, которое мы порекомендовали заказчику, да, зная, что может быть, это стоперы, дверные стоперы, которые устанавливаются вот здесь, за дверью и снизу двери. Для чего? Это магнитный стопер. Когда вы закрываете дверь, он поднимается и не дает двери пойти дальше. Если двери такого стопера нет, чем чревато в дальнейшем? Первое, это разбивается вот здесь, угол откоса разбивается, и вот здесь вы дверью бьете в стену. Выбиваете, получается, ручкой двери, постоянно выбиваете часть стены. Такие стоперы очень удобно. Во-первых, они держат дверь, она не гуляет от воздуха, от ветра, какого-нибудь вытяжки, и фиксируют. Ваши стены будут всегда целые.